Любовь. Смысл всей нашей жизни. Всеобъемлющая, волшебная и светлая. До некоторых пор. Я несчастна. Что? Так в чем дело? Я скучаю по тебе, каким ты был 3 года назад. Ты был романтиком. Романтиком? Ты ссышь у меня на глазах. У меня мочевой пузырь хорошо работает. Порадовался бы. Первое свидание. Я вегетарианка. Хотя рыбу ем. И пепперони на пицце. Они ведь не считаются. Первый праздник. Первый питомец. Мистер Барбос, адвокатом всем босс. Он юрист? Ага. Ух ты. Первая ссора. 13-я ссора. Пошел ты. 78-я ссора. Я буду счастлив только когда ты сдохнешь нахер. Я этого не говорил. Я слышала. Я не всерьез. Как же все сложно. Все может быть проще. Фильм от Netflix. Я просто хочу счастья. Любовь никто не называет логичной и безумной. Любовь безумная и дикая. Конечно, может быть больно, но пока не бросишься в этот омут с головой, не узнаешь. Тебя настолько волнуют все вокруг, что ты насрал на самого важного в твоей жизни человека. Это все хорошо, Сэм? Только когда последний раз тебе таксист отсасывал? А Убер считается? Не смешно, ни капельки. Капельку-то смешно. Любовь — штука сложная. Ты его любила. И что? И вот так просто от него откажешься? Любовь — штука страшная. Хватит себя корить. Найди чего попроще. Может, мы с Молли слишком разные. Вот для меня стакан с водой наполовину полон, а для нее вода — это яд. Любовь — наше все. Ты не представляешь, как на меня все давят. Тебе-то легко говорить. Я не хочу заводить детей в старости, когда я даже подержать ребенка не смогу. Ты же будешь только рад, если не придется на руках детей таскать. Да, было бы прикольно. Счастливой годовщиной. Ноэль Уэллс, Бен Шварц, режиссер Джаред Штерн. 30 марта.